Ну, в целом турнир получился интересным. Ну, хотелось бы выделить мальчишек за характер. Играли здорово. Ну, выполняли установку тренера. Но результат получился такой, как получился. Были вторыми. Команда Пскова осталась просто объективно сильнее нас. Более подготовленной. Мальчишки играли все самоотверженно, даже кто иногда и мало выходил. Но он выходил и делал свою работу отлично. Турнир понравился, но он как бы получился не в полном объеме. В первый день, это было 18 марта, решалось вообще, состоится ли турнир, так как губернатор Краснодарского края издал приказ о соревнованиях не больше 100 человек. И судейской коллегии пришлось сделать небольшую поправку в турнире, а то есть сделать 14 региональных маленьких турниров. Получилось, что в каждом турнире играл только 4 команды, а не все 54 команды, которые... 8 команд вообще развернули и вывели из турнира, которые опоздали на мандатную комиссию, хотя они успевали к соревнованиям, но им не дали играть. Очень много было звонков, очень много, люди переживали, звонили, сообщали. Мы сообщали им радостные вещи, и тогда не очень радостные вещи. Но поддержка очень чувствовалась. Но зрители не допустили, да, даже родители, которые присутствовали там, не смотрели хоккей. Они смотрели, как и все здесь по видео, играли при пустых трибунах, и эта поддержка сказала, что могли бы, конечно, мы с поддержкой это и лучше выступить. У нас была большая поддержка в лице родителей, но неудача. Коронавирус не дал нам. Большое спасибо компании «Лукойл» за экипировку, которую нам предоставила. Мы были самой яркой командой в этом турнире. Нас даже просили отдельно фотографироваться. Такие были костюмы прекрасные у нас. Мне помогал тренер Плезаев Сергей Александрович. И родители, которые рядом были со мной. Приходилось, что значит родителей не было? Приходилось 15 пар коньков завязать перед турниром. 15 пар.